Всем привет, мои мешаниксы, и сегодня долгожданное видео с моей сестрой. Надеюсь, что в последнее время они будут выходить на постоянной основе, и я сама этого очень хочу и очень добиваюсь. До видео мы уже сделали похожие скины. Помогите, это она меня заставила. Поэтому у нас сегодня вот такой вот, оцените ее скин в комментариях от 1 до 10. Сегодня у нас вот такой вот день развлекухи, надеюсь, что кто-то оценит. Вот, и сегодня мы с вами будем отдыхать. Мы сняли какой-то домик у моря. Вот, и нам тут хорошо, кайфово, домик очень классный. Сейчас я проведу вам по нему рум-тур. И мы вот так вот тут только заселились, начали отдыхать. Уже разложили вот только все вещи. Давайте сейчас, все-таки мы пришли отдыхать. Тут есть у нас джакузи. Сейчас я вам проведу рум-тур, и мы будем что-то готовить на мангале, или как это, что-то, я не знаю, как это называется, или, возможно, скорее всего, просто забыла. Вот, мы будем с вами какие-нибудь бургеры, какую-нибудь курочку готовить, будет очень вкусно и очень интересно, поэтому подписывайся и поставь мне лайк за старание. Не замечайте, как-то очень быстро потемнело, мне кажется. Ладно, уже ночь, уже 4, я так посмотрела на время утра. Все-таки мы это видео, оказывается, начали записывать ночью, я даже не заметила. Но все равно скоро посветлеет, давайте уж отрываться так отрываться, тусить так тусить. Поэтому, если уже начали, то давайте же продолжим. Всю ночь будем, значит, тусить. Вот, давайте что-нибудь... давайте возьмем бургер, нам нужен бургер. Давайте откроем эту гриль, настроим. Давайте устроим пожар тут все-таки, чтобы, я не знаю. Так, давайте откроем. И вот тут пожар. Главное, как бы мне самой тут не загореться. Я загорелась, ребята. Давайте ее заразим, Сабинку нашу. Она, кстати, стоит сейчас в АФК, потому что у нее дела. Вот, но она обязательно к нам вернется, к нашей игре. Вот, сейчас я бегаю тут. Вот, у нас сегодня я опять загорелась. Ну, хорошо, что это просто игра. Почему-то в воде мы не перестаем гореть. Ну, сегодня у нас, я сказала, такой вот, как дискач. И у нас планы такие. Сейчас я что-нибудь приготовлю. Мы на улице это с Сабиной покушаем. Потом, может... полежим в джакузи, ну и я не знаю даже, что будет, но Сабина мне говорила, что у нее сегодня будет свидание, поэтому я очень за нее рада. Вот, скорее всего, потом она после свидания придет и мне со стола уберет. То, что я сейчас накрою, она уберет потом. Вот, потому что что-то она тут расхаживает по своим свиданиям. Ну ладно, давайте приготовим что-то уже на этот раз нормально, чтобы ничего не сгорело. Вот эти все блюда приготовим, чтобы было вкусненько. Вот, давайте вот так оставим, как раз таки хорошо. И вот уже светлеет, мои хорошие. Так, Сабинка. Сабинка вроде у нас уже вышла из депрессии. Давайте сейчас посмотрим, проверим. Сейчас только я дожарю, а то мне отвлекаться нельзя, а то мне сейчас тут все сгорит, просто сгорит. Давайте выключим, мне кажется, уже пожарилось все уже приготовилось. Давайте уже доставать и кушать. Я проверила Сабинка еще в АФК. Ну, мы ее подождем, хорошо, обязательно. И вот, насколько я вижу, вроде бы она уже нормально. Сейчас мы возьмем эти блюда, немного украсим. Конечно, чтобы было красиво, аппетитно и вкусно. Конечно, красота придает аппетита. Когда смотришь на что-то некрасивое, как бы сразу видно то, что есть это не хочется. Да, вот Сабинка уже ждет проглотыш своей еды. Сейчас... я ее случайно забанила. Ой, ребятки, все, мне капец. Меня сейчас съедят вместо еды. Когда смотришь на некрасивую еду, как ты думаешь, что она и невкусная. Вот если еда красивая, как я ее сейчас засервировала, то и вроде есть ее хочется. Она очень привлекательная становится на глаз. Пойдемте ее разбаним, если она сейчас у дома. Да, вот она там плавает у нас. Пускай поплавает, прям в одежде плавает. Хоть бы купальник какой-нибудь одела. Ладно, давайте все.
Все, хватит на ней издеваться. Давайте ее снова одобрим. Дадим ей разрешение соседа. Вот, и пойдемте потихоньку уже накрывать на стол. Сейчас 7 утра. Все, ладно, мне кажется, хватит разговаривать. И вот Сабинка уже бежит за мной. И пойдемте накрывать на стол. Она сделала уже все свои дела, походу. Наконец-то она зашла. Мы за нее всю работу сделали. Ну ничего. Сейчас вот мы поедим, и она тут уберется после нашей тусовочки. Я, конечно, ожидаю, поделимся с ней бургером, чтобы она у нас не голодала, конечно. Я надеюсь, что тусовка будет очень долгая и большая, крутая, смешная, веселая, чтобы никто не грустил. А вот, походу, к Сабине уже и пришел ее жених. Посмотрите, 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 Сабина. Сабина в каком-то недоумении, ест бургер, даже не может ничего принять. Ладно, давайте отойдем, не будем им, по крайней мере, мешать. Стол оставляем накрытым, это дело Сабинки. Пускай ее жених узнает, какая она плохая хозяйка. Все, давайте, пойдемте. Не будем мешать, давайте сейчас... Вот такая у нас замечательная погода. Я просто не могу нарадоваться. Такое чувство, что мы как в отеле. Но это не отель. Это мы сняли дом. Мне очень нравится, как выглядит. Так прямо комфортно. Лето, жара, пальмочки, море. Мы обязательно с вами покупаемся в этом море. Вот. И пойдемте, мне кажется, уже как-то стало скучно. Давайте посмотрим телевизор, полежим. Я что-то уже, мне кажется, подустала. Давайте, может, поспим. Мне кажется, как-нибудь давайте... Приляжем. Надеюсь, что я не усну так до вечера, поэтому давайте немножечко, прям как дневной сон, приляжем. Сейчас вот как раз-таки... Все, ребятки, я засыпаю. Ой, ребятки мои хорошие, вы уже здесь, а я вот только что проснулась. И уже так темно, вы посмотрите на улицу, у нас что, свет отключили, я ложилась спать, и я помню, что весь свет был включен. Смотрите, как темно, просто какая темнотища у нас, возможно, это... шторы какие-нибудь, давайте мы потом это, конечно, проверим. Единственный источник света на данный момент это камин. Я надеюсь, что все будет хорошо. Давайте, как-то я себя неважно чувствую. Давайте умоемся. У нас тут вот водичка под водичкой. Замечательно. Прохладненькая водичка, просто кайф. Кто согласен, конечно же, лайк. Конечно же, лайк Мишане. Мишане топ, Мишане лучшее. Вот. Ну и посмотрите, просто... Давайте вот для вас сейчас расшторю. Вот, и просто кто это зашторил? Может, Сабина у нас приходила со свидания. Кстати, где Сабина? Уже времени очень достаточно-таки много. А Сабины еще нету. Они же вроде в нашем дворе были. Она не собиралась никуда уходить. А сейчас уже очень-очень поздно. Очень-очень темно. Какая-то ночь, просто полнолуние. Посмотрите, как темно, в шкафу ее нет. Весь дом сейчас разыскиваю, и ее нигде нет. Я даже не представляю, что же с ней случилось. И что же мы с вами будем делать без нее? Как будем дальше снимать видео? Похоже, ее кто-то похитил. Я надеюсь, что это не так. И то, что с ней все хорошо. Я сейчас пытаюсь включить свет, но он и правда не включается. Давайте еще проверим. Может, она в микроволновке? Ладно, перестану задавать эти глупые вопросы. Давайте проверим ее по разным шкафчикам. Так, духовка случайно открылась, у меня что-то включилось. Давайте проверим по шкафчикам всяким. Заодно, ладно, откроем холодильник. Хорошо, пускай откроем холодильник. Давайте. Тут нигде ее нет. Так, девочки и мальчики, все подряд, кто смотрит меня... У нас очень мало продуктов осталось в холодильнике, и надо ехать в магазин, если не хочу тут вообще сголодать. Это была последняя вафелька, которая была в нашем холодильнике. Посмотрите, действительно какое-то полнолуние. Я так до жути боюсь полнолуния, особенно красную луну. Это просто какая-то жесть. Давайте быстренько пропылесосим. Мне надо пропылесосить, потому что в доме уже достаточно грязно. Сейчас мы быстренько пропылесосим. Как
сильно шумит пылесос. О, божечки, все, давайте возвращаем пылесос на место. Уже почти закончила. Все, убираем пылесос. Едим эту печеньку, поскорее уже съели. Вот, и надо никуда не деваться. Ой, точнее, выхода у нас другого выбора нету. Нам нужно идти или ехать в магазин. Ну, конечно же, мы не дойдем такую даль, поэтому, тем более, мы сейчас в другой стране, мы сейчас в Дубаях, и где я вам тут найду какие-нибудь магазины? Я даже не понимаю, где мы. То ли мы в Москве сейчас, то ли в Дубае. Галиматня какая-то. По виду, как в Дубае, а дома обычные, как в Москве дома. Поэтому я не знаю. Давайте, все равно. Я тут ничего не знаю. Какой-то город непонятный. Сняли мы дом, значит, чтобы отдохнуть. Не пойми, куда приехали. Меня Сабина не пойми, куда на машине привезла. То ли, может, мы в Дубае куда-нибудь улетели, то ли где-нибудь мы сейчас по России ходим. Может, мы вообще сейчас где-нибудь в Украине. Поэтому давайте вооружимся фонариком и пистолетом на всякий случай, потому что мне уже начинает казаться, у меня привидения какие-то перед глазами, какие-нибудь видения. Уже кажется то, что тут везде какие-то чертики ходят. Мне же не одно это кажется. Давайте. Так, хорошо стреляет, но я, пожалуй-ка, выберу другой. У него очень долгая перезарядка, поэтому я выбираю вот этот. Смотрите, как он хорошо и безотрывно умеет стрелять. Давайте включим фонарик. Смотрите, как весело, светло с ним стало. Он, конечно, улучшает нашу задачу, сразу же улучшает нашу ситуацию. Вот, мы по-любому в каком-то богатеньком доме сняли какой-нибудь коттедж, и сейчас тут тусуемся в частном доме. Мне, конечно, безумно нравится этот дом, он очень комфортный, особенно тут у какого-то мальца, у какого-то моря. Может, мы вообще в Анапе сейчас в какой-нибудь... Я, если честно, не знаю, меня куда-то отвезла Сабина на отдых на какой-то, я не знаю, где мы сейчас. Поэтому давайте откроемся и поедем, конечно же... в город, где бы мы не были, хоть в Дубае, хоть где угодно, все равно везде же есть города. Сейчас мы поедем в город, и там мы закупимся продуктами, чтобы можно было что-нибудь покушать. И, конечно, по дороге я напишу Сабине. Да, вот такая вот я заботливая сестра, вот так вот я о ней волнуюсь. Мы достали какой-то катерок, катамаран какой-то, это не катамаран, извиняюсь, это какой-то катерок, да, действительно. И сейчас просто гоним. На самом деле, если признаться вам честно, то мне очень просто невероятно страшно. Мы сейчас выбираем машину, в которой я поеду. И смотрите, что я нашла. Посмотрите, это что, акула? Мы что, могли ехать на машине какой-то акулей батискаф какой-нибудь. Вот, давайте посмотрим. Очень хочу, очень интересно. Ни разу не ездила на акулах. Посмотрите, действительно, акула очень прикольная. Но сейчас нам не до этого. Как я уже говорила, по секрету вам скажу. Во-первых, мы выбираем машину, а во-вторых, наконец-то я дам самой себе уже договорить, перестану свою мысль перебивать. То, что мне очень-очень страшно. Мне страшно невероятно. Возможно, надо пожаловаться в полицию или куда-нибудь пойти, потому что я сейчас не вижу. Вот тут обычно по тропинкам, как парк это, тут постоянно гуляют в любое время суток какие-нибудь дети, подростки, взрослые со своими детьми, разгуливают, хохочут, смеются, весело проводят время, устраивают какие-нибудь пикники. Вот, а сейчас тут никого нет, как будто все вымерли, прям как будто зомби-апокалипсис наступил. Надеюсь, это не зомби-апокалипсис, потому что мне невероятно страшно. Пожалуйста, давайте поедем поскорей и будем надеяться, что вот эти все чертики, которые мне казались, это просто тупо мои видения. Мне очень страшно. Поехали поскорей. Вот, как вы видите, мы уже выбрали машину, уже едем. Вот, до этого я выбирала какие-нибудь машины, их просто фотографировали спереди, и казалось то, что они нормальные. А я достаю, а там какой-то
какой-то фургон. И вот сейчас мы уже едем, уже я вижу, там подъезжаем, что-то виднеется, какие-то здания. Вот, надеюсь, мы увидим хоть одного человека, кто-нибудь нам поможет. Посмотрите, посмотрите, посмотрите. Это же вот это конный спорт, вот эта верховая езда, на которую я ходила. Вот где была вот эта Луиза. Она была воровка какая-то, маньячка, какая-то похитительница, и у нее еще был какой-то заказной похититель Макс, помните, который своровал меня и говорил то, что он своровал Сабину. Я уже смотрю, мне что-то написала Сабина в Телеграме, давайте посмотрим. И сейчас я отлучусь на немножечко. Итак, мои хорошие, я снова с вами. Я прочитала, что же мне писала Сабина. И я посмотрела, и она мне сказала то, что она скоро будет дома. Я очень на это надеюсь. Она сказала то, что все у нее хорошо. Она вела себя как-то странно. Записала мне какие-то голосовые сообщения. Очень странные. То, что с ней все хорошо. Как будто ее кто-то заставлял это делать. Я не знаю, я очень за нее волнуюсь. Сейчас давайте поскорее уже отвлечемся от этой переписки. Быстрее уже все купим. И пойдемте проверим, дома она или нет. Я поставила эту запись на убыстренную прошлую, которую вы слушали. Чтобы вам было быстрее слушать, очень, чтобы было интересное видео с картинкой, соответственно, что я делаю, а не чтобы просто был голос на заднем плане, поэтому я ускорила немного. Вот, не обращайте внимания, вот мы уже зашли в магазин, почему-то при двери магазина было написано то, что он закрыто, я, честно, это не я поставила, вот, тут так было, вы же сами видели то, что я просто подъехала, мы очень долго с вами ехали, и тут это и правда уже было. Вот, я уже купила. Я взяла какие-то чипсики, яблоко и молоко. Вроде нам хватает. Так, я надеюсь, тут закрыто. Собственно, кассира нет, я им оставила денежку. И давайте, надеюсь, меня никто не поругает, никто не посадит. И поехали уже поскорее же домой. Ну, а сейчас, мои хорошие, я уже приехала домой. Но, к большому сожалению, запись не сохранилась на устройстве. Вот, и, конечно же, я приехала домой. Я обнаружила там Сабинку. С Сабинкой было все хорошо, и мы немедленно уехали оттуда. Перед тем, как я приехала туда, там стояла чья-то машина, мне было очень страшно, в доме был кто-то, мы вызвали полицию, и она сейчас разбирается в этом доме, а мы сейчас едем в метро уже к себе домой. Поэтому хочу попрощаться, я всех вас люблю, подпишитесь, пожалуйста, на канал, 100-й раз прошу, вы на канале Мишаня, и всем пока!